Всем привет, с вами Маша, и сегодня я вам покажу, как сделать вот такой вот простой кошелечек. Нам понадобится только листик и ножницы. А ножницы нам понадобятся, чтобы обрезать вот эту лишнюю часть, которая неровная. Мы складываем листик пополам. Разворачиваем и в другую сторону тоже пополам. У нас получается такая вот конструкция. Потом берем и по вот линию складываем. Так. Начало очень похоже на самолетик. Обычный бумажный самолетик. Но сейчас уже не очень. Переворачиваем. И делаем то же самое. Теперь мы берем угол и складываем вот до сюда. Переворачиваем и делаем ту же самую процедуру. Теперь вот по вот эту вот линию, как мы складывали с вами пополам. Я вам еще раз сделаю. Вот. Линия сгиба. По вот эту линию мы теперь складываем вот это. И также делаем вторую сторону. Вот. Мы сделали почти все. Переворачиваем. И у нас есть еще одна вот такая вот линия. Вам очень видно. Сейчас я сделаю это карандашом. Сделаю отметочку такую. Наподобие. Вот наша линия. Конечно, не очень ровно. Но она вот так вот идет. И теперь по вот эту вот линию мы складываем. Еще раз смотрите, на другой стороне вам покажу. Вот эту вот часть мы складываем к вот этой. Это выглядит у нас вот так примерно. Потом у нас вот так вот получилось, и мы можем вот так вот согнуть. Мы сгибаем. И у нас получился такой вот кошелечек. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока!